Одна из легенд Кавказа гласит: когда Всевышний создал горы, он вдохнул в них жизнь и душу, но не научил разговаривать и передвигаться. Одинокие заснеженные вершины тянулись друг к другу, обрушивая в ущелье камнепады. Но тщетно. И тогда Создатель сделал из камня сильных и мужественных людей, которых научил понимать душу гор. Бог велел им беречь родную землю и никогда не забывать, что они горцы. Более 1000 лет назад на территории современной Ингушетии жили люди, которые называли себя галгаями. Это слово состоит из двух частей. Гал означает стебель, а гай – башня. Соседние племена часто беспокоили этот народ. Восточные кочевники уводили людей в плен. Для того, чтобы защититься от недругов, галгаи первыми на Кавказе стали строить каменные башни 3 видов – жилые, полубоевые и сторожевые, достигающие 30-метровой высоты. В случае приближения врагов на них жгли костры, предупреждая соседей об опасности. Наибольшее количество башен-крепостей было построено в золотоордынский период, когда участились набеги степных кочевников. Последовавший за этим поход завоевателя Тамерлана также гнал людей в труднодоступную горную местность, где они строили замки. Более чем за 500 лет эти уникальные строения не смогли разрушить ни враги, ни время.